Семеро бойцов доставлены в больницу Мечникова, трое из них в тяжелейшем состоянии, один в критическом, тот, который доставлен из плена. Мы делаем все возможное, чтобы сегодня спасти, в первую очередь, их жизнь. Второй боец, 31 год, у него перелом костей таза, у него состояние тяжелое, но гораздо легче, чем у его товарища. Находится в отделении реанимации тоже приехала жена. Я думаю, здесь будет ситуация попроще. Бабенко Вадим, это Киборг, который находился в плену с 20 января. Вчера э, позвонили мне э, ребята группа Патриот из Черкас и сказали, что они везут жену Вадима Бабенко. И у жены вчера был день рождения. Поэтому, когда Вика приехала, я говорю, Вадик, скоро жена приехала. Он, как же ж так быстро? Говорю, сегодня у жены твой день рождения. Но настолько состояние, что а какое сегодня число, а какой сегодня месяц? Ну и девочки-волонтеры подготовили сюрприз. Они привезли вот поздно ночью, нашли игрушечного медвежонка. Вадик спрятал его, и для Вики это был огромнейший сюрприз, когда ее супруг поздравил вот, с днем рождения. Ранила в машине, попал в плен. Хорошого, мало. Таз з Лежал. Ліжав. Потім вставал, помогали. уставок допомагає. Поступив також роман, Это военнослужащий из 28 із двадцять восьмої бригади. По моїм інформації знаходився в плену 32 два дні. Він одразу тільки попав у полоні, перестав дзвонити. І ми почали його шукати, дзвонили всі, в час дзвонили, кругом дзвонили, ну, сказали, пропав безвісті, пропав безвісті, а потім сказали попав у полон, намолилися. Усі молились. Шестеро дітичу. Да. Так. Шестеро в нього, п'ять синочків і сама маленька дочечка. Я його впізнала, то ж моя дитина. І він ласки відкрив маму побачити. Так, да, я його гладила. И он почувствовал, что я лажу, и он открыл и ручкой меня так сжал руку. Я была все время біля него, там, в АТО. Двое бойцов, которые доставлены из плена, один тяжелым, один в крайне тяжелом, можно сказать, в критическом состоянии, но уже дал одну остановку сердца. У него какого-то резанные раны в груди живота, прострелены обе ноги. И что самое сложное, что есть нарушение диафрагмы, тонкого толстого кишечника, желудка, печени и селезенки.